замечательная книга «Игра с наклейками», которая так и называется «Путешествие по Чувашии». Если мы с вами откроем выходные данные, то узнаем, что ее автор-составитель Ольга Васильева, художник Юлия Лутошкина, автор проекта Светлана Каликова. Краеведческое издание выпущено в 2020 году на русском языке, но вот названия и достопримечательности даны еще и на чувашском языке. Если мы с вами откроем саму книгу и посмотрим просто обложки, то увидим, да, что перед нами берег Волги. И мы прекрасно видим самые интересные достопримечательности города Чебоксары. Если мы с вами откроем первую страничку, посмотрите, как интересно сделано. Здесь вы сразу можете увидеть карту Чувашской республики. И даются обозначения, которые вы встретите в книге. Посмотрите дальше. Вот это маршрут, по которому вы пройдете вместе с главными героями книги. Посмотрите, маршрут идет через два города: Чебоксары, Новочебоксарск и 21 район. Вашим личным гидом по этой книге будет очень интересный сказочный чувашский персонаж Лиса, умная краса. А помогут в этом путешествии ей дети Атнер и Эльбин. Давайте мы с вами посмотрим. Вот это город Чебоксары. Здесь вы прочитаете про сам город. И вот в конце текста начинается самое интересное. Знаете ли вы? По исторической части города Чебоксары можно совершить путешествие во времени вместе с городскими легендами. В Чебоксарах родился герой гражданской войны Василий Иванович Чапаев, знаменитый полководец. Простым человеком был Василий Иванович, его очень любили красноармейцы. За храбрость уважали, за доброту. Отцом родным он был для своих солдат. Рядом с памятником есть музей Василия Чапаева. Он родился в деревне рядом с городом Чебоксары. Сейчас место деревни занимает современный город. И для того, чтобы вам подсказать, как называются, какое значение имеют те или иные слова, есть для вас словарик. Например, художественная галерея – это просторный зал, где выставляют произведения искусства. Но самое интересное, конечно, это задание. В данном случае это кроссворд, на который вы, я думаю, с удовольствием ответите. Потом речь пойдет о Новочебоксарске. Итак, мы идем по району. Мариинско-Посадский район. Что есть самого интересного? Конечно же, прежде всего, мы, наверное, посетим родину легендарного летчика-космонавта Андриана Григорьевича Николаева. И все, что связано с нашим прославленным земляком. Здесь вы найдете как раз и знаете ли вы, что на чувашском языке город Мариинский Посад сохранил свое прежнее название и до сих пор называется Сентярвари, что означает начало реки Сундырь. А в словарике вы узнаете, что означает слово купец, императрица, скафандр. А еще здесь есть задание, которое вы, я думаю, с удовольствием сделаете. Дальше идет Чебоксарский район, Цивильский район, Козловский район. Но мы с вами остановимся еще и на Шумерлинском районе. Посмотрите, пожалуйста. И вы знаете, что в этом году, 2021 год, наша республика отмечает год, посвященный подвигу, трудовому подвигу строителей Сурского и Казанского оборонительных рубежей. И об этом мы с вами прочитаем в этой же книге. В шумерлинских лесах до сих пор сохранились землянки. Правда, теперь они заросли травой и кустарником. Специально для посетителей есть маршрут в лесу, который так и называется Сурский оборонительный рубеж. Гуляя по этому маршруту, помните, что наши прабабушки и их дети работали каждый день, и в дождь, и в снег, и в даже самую холодную зимнюю погоду, чтобы ни в коем случае не дать врагу захватить нашу землю. И здесь есть словарик, из которого вы узнаете, что такое рубеж, и очень интересная информация под названием «Знаете ли вы?». Посмотрите, ребята, здесь тоже есть задание, которое очень интересно выполнить. Ребята, еще хотелось бы отметить, что здесь есть самый настоящий список рекордов. Самые-самые. То есть здесь можно узнать о самом высоком памятнике Чувашской республики, о самой высокой точке, самом большом озере, самом старом дереве, о самом большом и красивом мосте, самом большом по площади районе Чувашии, самой большой реке нашей республики и самом глубоком озере. Просто хотелось бы отметить, что самое глубокое озеро находится в Маргаушском районе и называется Сюткуль. Книга завершается очень красивым стихотворением «Чувашский край», которое написала Раиса Воробьева, а перевела на русский язык Людмила Симонова. А еще хотелось бы отметить, что в этой книге есть наклейки, которые вам помогут выполнить задание.
Сейчас мы это откроем, я вам покажу. Пожалуйста. Это можно делать с родителями, можно делать самостоятельно. И игра. Та самая игра, как мы обычно привыкли играть в настольные игры. Здесь даются фишки, такие куколки в национальных нарядах, и кубик. Все вы прекрасно знаете, как играть в эту игру. Я очень надеюсь, что книга вам понравится, и вы с удовольствием к ней обратитесь, прочитаете и поиграете. Спасибо за внимание.